Поезд несет меня в город Москву. Мне очень нравится на поездик. Есть время подумать, есть время сделать анализ, есть время почитать, послушать любимую музыку. Есть время немножко побыть самим собой. Мечтаю когда-нибудь приехать с Москвы до Владивостока. Обязательно эту мечту свою надо будет осуществить. Хочу получить огромное удовольствие от огромной страны. Есть над чем поразмыслить, есть о чем подумать, есть чем поделиться.